Вот Апирус 2008 года. Двигатель 3.8, 264 лошадки. Удар по касательной был. Мотор хороший, мощный стоит, 6-цилиндровый. Сейчас мы его заведем, послушаем. Сейчас. Опа! Как классно мотор работает. Надо погазовать немножко. Ух, как газует хорошо, а? Ну-ка посмотрим, что за мотор там стоит такой мощный. Три 8, ё-моё, 264 лошадки.